А Джимушкай встречает вновь рассвет. Он нищет в темноте каменоломен, погибших душ, словущих привет, живущих и засыпавшихся штольн. Они спокойны. Все же под землей витают непрекаянные души. Им сам Лука поет за упокой, а Керчи память посылает суши. Бойцы сражались из последних сил. Живые рядом с мертвыми лежали. Им камень свою воду подносил, они ее измученно лизали. Долбили камни в каменной земле, жизнями колодец углубляли. Героями их сделали в Кремле, они же просто защищали свою любимую страну. И самый милый сердцу город, боюсь, что, как и вы, я не пойму, ведь по сравнению с ними очень молод. Нас с вами не коснулось того. Осталось в памяти минувших поколений. А Джимушкай, ты справился сполна. Мы пред тобою преклоним колени.